Тут на такой текст. Заходим в CapCut. Выбираем любой проект, в котором будем делать видео. Заходим в текст. Добавить текст. Пишем любое предложение, либо слово, которое вам надо. Это у меня привет. Выбираем стиль. Я обычно беру такой. Переходим в тени. Я обычно беру черное. Темнение можно любое. Переходим в сияние. Нам нужно такое. Можно черное. Интенсивность любая. Вот и все.